брат Грушницкий, жаль, что промахнулся. Теперь твоя очередь, становись. Обними меня прежде, муж, не увидимся. Не бойся, все вздор на свете. Натура дура, судьба индейка, а жизнь копейка. Я вам советую перед смертью помолиться Богу. Не заботьтесь о моей душе больше, чем о своей собственной. Об одном прошу. Стреляйте скорее. И вы не отказываетесь от своей клеветы? Не просите у меня прощения? Подумайте хорошенько, не говорит ли вам чего-нибудь совесть? Господин Печорин, вы здесь не для того, чтобы исповедовать! Хорошо. Доктор, эти господа, вероятно, в торопях забыли положить пулю в мой пистолет. Я вас прошу зарядить его снова и хорошенько. Не может быть! Не может быть, я зарядил оба пистолета! Разве что из вашего выкатилась пуля, это не моя вина. Я не позволю перезаряжать, это против всяких правил. Вы не имеете права. Хорошо. Если так, то мы будем с вами стреляться на тех же условиях. Оставь их. Ведь ты же сам знаешь, что они правы. Дурак же ты, братец. Пошлый дурак. Околевай, как муха. Грушницкий. Еще есть время, откажись от клеветы. Я тебе прощу все. Тебе не удалось меня подурачить, и мое самолюбие удовлетворено. Вспомни, мы были когда-то друзьями. Стреляйте. Я себя презираю. Вас ненавижу. Если вы меня не убьете, я вас зарежу ночью из-за угла. Нам на земле вдвоем нет места. Комедия окончена.
и скучно, и грустно. И некому руку подать. Пользы напрасно и вечно желать, а годы проходят все лучшие. Вечно любить невозможно. В себя ли заглянешь? Все так ничтожно. Что? Страсти? Ведь рано или поздно сладкий недуг исчезнет при слове рассудка. А жизнь так посмотришь Недавно я узнал, что Печорин умер. Это известие меня очень обрадовало. Оно давало мне право печатать эти записки.
И я воспользовался случаем, чтобы поставить свое имя под чужим произведением. Дай бог, чтоб читатель не осудил меня за такой невинный подлог. Комедия окончена.